Что нужно сделать, если у нас ворота не открываются ни вручную, ни с помощью кнопки. Вот нажимаем на кнопку, слышим, как гудит, но не происходит. Связано с тем, что по разным, причинам ворота зашли в конец и уперлись. Шестерни и на вот этой зубчатой рейке сейчас большая нагрузка. Нужно открутить вот этот вот болт и как минимум вот этот вот болт. Произошла разгрузка. То есть мы чуть-чуть подаем обратно, попадаем в шестерни, попадаем в зубцы и можем прикручивать обратно. Так, такое могло произойти по двум причинам. Первая причина — это ворота открывали вручную. Элемент его выбило из трубы, и когда ворота заезжают до конца, этим элементом упирается в трубу. Это может быть, это когда только ворота поставили зимой, и как только потеплело, ворота стали длиннее, и из-за этого начали упираться в улавливатель. Как с этим бороться? Это надо вот этот вот концевичок задний просто открутить и передвинуть его буквально там на 5 миллиметров к мотору. На 5 миллиметров. Таким образом он будет раньше срабатывать концевой элемент. Я передвинул на 5 миллиметров, и у меня там вот зазор получился 5 миллиметров. Если передвинул бы на сантиметр, то ворота бы не доехали на сантиметр.